Спочатку комментарий, а потом в Да ну комментировать вы все видели. Драматическая игра получилась. Из-за и наших ошибок, из-за детских, я бы сказал, ошибок мы пропускаем мячи. И это нарушает и план на игру. И приходится по ходу игры и перестраиваться. Безобразный первый тайм. в раздевалки немножко пришлось разбудить некоторых ребят. И... Нашли какие-то моменты, навал, давление, какого-то на ворота соперника. Но радует то, что вторую игру кряду, я имею в виду с Черноморцем. И сегодня мы проявили характер и вытащили эту игру, которая была очень тяжелой. За неделю мы провели третью игру. Три тяжелых игры. В таких же условиях находилась и Александрия. Выпала ряд игроков у нас, и Коломоец, и Ткачук не восстановился, и Дима Кравченко, который неплохо провел себя в последних матчах, тоже травмировался, Бартулович пропускал, поэтому ну, есть другие ребята, которые тоже, выходя на поле, должны отдаваться на поле. И сегодня, не могу там сказать, что не старались, но те ошибки, мы проиграли, проигрывали в подборе, мы проигрывали в борьбе, в некоторых компонентах уступали сопернику. И такие ошибки мы не имеем права пропускать и отдавать фуру на первых минутах сопернику, чтобы потом мучиться всю игру. Ну, повторюсь, хорошо, что мы выжили, не проиграли сегодня, хотя мы настраивали на победу, нас устраивала сегодня только победа, и стратегически для нас была очень важна, но это футбол, за все происходящее несет ответственность главный тренер. Значит, я виноват во всем. Значит, я не достучался в некоторых моментах до руководства клуба. Значит, некоторые ребята снизили к себе требования, это видно и по тренировочному процессу, потому что одной причины не бывает. Это ряд причин, которые влияют сегодня на результат. Можно можно майбутньому, Хоча б одна спрощать сама финансовая. Знимется, ну хоча б частково що знимется, и будем с главной дальше. Ну я не хочу об этом говорить, а давайте мы по, по игре, по футболу, я готов отвечать за спортивную составляющую. Остальные вопросы я, я не буду на них отвечать. Давайте пытание поговорить. на на Это спортивная составляющая, это брак концентрации. Игрок, выходящий на поле, это можно отнести к трагедии, к несчастному случаю. Все ошибаются. Нету ни одного футболиста, который бы не ошибался. Почему-то они случаются с нами, почему-то случаются в первых минутах. И я бы не хотел э, сейчас э, говорить о ком-то, о ком-то там плохое, или там что, хвалить, мы, поверьте, мы э, разбираем и мы будем разбирать, мы это безответственно, безнаказанно, мы это не оставим, потому что выходя на поле с первых минут футболист должен быть концентрирован. И мы об этом просили ребят вы поймите, первые минуты, первые секунды, состояние команды, все нарушается, план игры нарушился. Пришлось перестроиться, пришлось провести корректировки. Радует сегодня то, что провели характер, радует к хорошему отнести. Раз за Сашу Кабахидзе, который в футболке Ворсклы забил свой дебютный мяч именно за Ворсклу. Радует за то, что Володя Дарюк, парень там тоже. Планировался в предыдущих играх где-то э, выйти на поле, и сегодня он вышел, и именно э, как же себя проявлять, как не в такой игре, в тяжелой игре, оказался в нужном месте, э, хорошо работает и на тренировках, поэтому есть ряд других ребят, которые, может, в ближайшее время появятся, вый ну, выйдут на поле.